Всех приветствую, мои подписчики. Не так давно я говорил о том, что стучало в RAV4 2008 года. Вот я, получается, его приподнял мотор, снял маховик. И вот что мы видим. То есть я вначале думал, что плохо затянули, но ошибался. Болты были все хорошенько затянуты, но вот так вот его выломало. Скорее всего, он держался, просто пришел я уже к такому выводу из-за вот этих пластин, которые зажимают маховик с двух сторон. Благодаря вот этим пластиночкам его не оторвало. Вот. Ну, их, конечно, натерло, как мы видим. Ну, вот вся и причина. Сейчас мы его поменяем. Я еще посмотрю на состояние самого бублика. Вот в каком он состоянии будет, чтобы, главное, его не повредило. Ну, как бы ход был не такой велик, но все же надо посмотреть. Все же надо посмотреть. Ну и собираем все на место, запускаем, смотрим на результат. Тут, конечно, только стружка, вот все это почистим карбиком, уберем. Ну и запустим машинку, надеюсь, все будет хорошо. Все, всем всего хорошего и удачи.